Прошу ваше внимание, над вторым, да, хочу пояснить, будет проходить лепка из пластилина, поэтому если детки очень любят лепить, смело их, пожалуйста, приглашайте, это бесплатно, деткам будет очень интересно. Расскажите, зачем, почему именно вам я должна отдать этот подарок? Давайте, расскажите мне. Какой у вас лапоть? Расскажите про него что-нибудь. Потому что он вот такой вот аккуратненький, красивенький, настоящий. Так, почему я О, вам смотри, какой должна красивый, Ксюш. Смотри, ни одной этой задоринки нету. Я старалась. Победитель конкурса. А может у нее история интереснее? Может у нее... А, у нее история, конечно. Он же мягкий, Конечно, он интереснее. удобный, может она в нем ходить будет, прыгать по дому. Так надо ей второй дать. Она сейчас Ну? во второй сплетет. Все, расскажи, зачем А тебе потом мы ее такой научим прекрасный по лапоть? большой размер еще плести. А потом большой она уже будет в нем прыгать по базе. Прыгать по траве. Смотрите, какой он замечательный, весь такой аккуратненький. Повесить можно где-нибудь и туда вот что-то складывать ценное. Замечательно. У меня тут Прекрасный. микрофон есть. Да. А, я все записываю. Прекрасный у вас получились. Молодцы. Реклама прекрасная, действительно. Давайте мы разделим вот так вот вам. Да. А это, Ксюш, Да. а что им? Они два победителя, что делать? А там нету больше? Ну, у нас еще же будут Да, соревнования. так да, мы что- интригу сейчас создадим. Посмотрим, что они будут, как они будут делить их. Прекрасный Как вообще подарок. Это эксклюзив, конечно, просто шикарный. Вы такое не Победитель купите. получает натуральный Прошу. лапоть Спасибо на большое. память. Спасибо вам. Вам спасибо Молодцы. за участие в соревнованиях. Пошли дальше. Да, конечно, прекрасно. Чемпионом по плетению лаптей всегда у нас почет. И всегда у нас дорога.